Всем привет! Это мое первое видео на канале. Хотела сделать декоративный камин к Новому году, но все как-то не складывалось, не было материала. Но тут моя мама решила заказать себе новую мебель. Поэтому теперь у мамы есть новая мебель, а у меня целая куча картона. Поэтому камину быть. Делаем! Про целую кучу я не наврала, как видите. Даже не знаю, с чего начать. На самом деле уже немножечко за кадром начала из чертежа, потому что не смогла найти нигде схему под свои размеры. Вот. Я вам их закреплю, но не факт, что вам подойдет, потому что у каждого своя квартира, свои возможности, да, и свой материал. Вот. Начну, как по мне, так с самого простого, это с верхней крышки. Верх у меня также будет состоять из картона, просто склею несколько картонок вместе, чтобы было потолще. Знаете что? Я почему-то думала, что если я вот так 3 картонки слеплю, значит, то мне вот этой толщины хватит для того, чтобы сделать верхнюю часть камина. Но сейчас смотрю, нет, я хочу потолще. Где-то там хотя бы пару сантиметров. Вот, сейчас буду что-то придумывать. Скорее всего, проклею просто еще сюда картон. Уже, знаете, типа как гофру сделаю. Вот, ну как раз в остаток вот этой вот коробки. Как-то так делаем. Остатки той коробки налепила тут вот разными кусочками. Сейчас это все будем слепливать. Ой. Короче, вы меня строго не судите, я творческая личность, и расчеты геометрии это вообще не мое, поэтому как бы вот я так вижу, будет так, все, ничего не знаю. Обычно со всякими расчетами мне муж помогает, но сегодня он на работе, и дома ждет его сюрприз в виде камина. Вот. Поэтому сегодня как-то так, сегодня сама что-то делаю, не знаю что, но я надеюсь, что это будет красиво. Ну и все, как бы вот такой сэндвич у меня получился. Осталось его только обклеить. Я тут в закромах своей квартиры нашла старую мебельную пленку. Ей как раз таки и буду обклеивать вот этот вот свой сэндвич. Мы когда-то ей с мужем шкаф свой обклеивали, допотопный. Вот. Ну вот такая вот красивая. Мне кажется, будет очень подходить под белый такой камин. Я на самом деле вообще не профессионал, я не умею все это клеить. Поэтому тоже тут не судите строго, вообще как бы, я так вижу, я художник, я на все так буду говорить. Вот, а то я знаю, сейчас налетят всякие хейтеры, комментаторы, что я вообще непонятно что делаю, какую-то херню. Вот. Но я хочу так делать, поэтому я буду так делать. Ну, как бы вот. Не без изъяна, конечно, но я считаю то, что вполне неплохо для декоративного элемента, который после Нового года выбросится. Вообще идеально просто. Делаем дальше. Делаю основной каркас. Фух, нарезалась. Теперь главное собрать весь этот конструктор и не перепутать детали. А еще главное, чтобы скотча хватило. Как-то так. Поскольку камин, по идее, должен быть каменный, я кое-что подготовила.
будем делать камни. Я, наверное, камни сделаю только спереди и вот здесь вот по бокам. Все остальное оставлю так, потому что у меня не хватит просто сил нарезать камни на то, чтобы заложить вот здесь вот все и везде. Клеить буду на двусторонний скотч. Так, я наконец-то доклеила все кирпичики. Вот, теперь буду клеить папье-маше, чтобы у меня хорошо легла краска. Так как картон гофрированный, вот здесь вот стыки, вот эти, точнее не стыки, а как это, торцы плохо прокрасятся. Поэтому я сейчас заклею папье-маше, чтобы краска у меня потом классно легла. Ну, хорошо, ровненько, чтобы легла. Делаем. Ура! Я наконец-то на финишной прямой. Если честно, уже немножко подустала трудиться над этим произведением искусства. Но я надеюсь, что итог меня очень сильно порадует. Я буду наслаждаться им все праздники и радоваться тому, какая я умничка и молодец. Короче, мне осталось только покрасить. Вот. И приклеить столешницу. И, наверное, после этого я уже покажу вам результат. Все, я доделала камин, он такой красивый получился. Мне не жалко ни минуты потраченного времени. Я вам сейчас покажу. Готовы? Ну вы только посмотрите, какой сказочный он получился. Всем спасибо, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь и заходите в мои шорты, там много интересного.